Друзья, ну и сегодня мы поговорим о одной из проблем, которая действительно раздражает и тревожит сейчас во время езды на автомобиле. Это какой-то сторонний писк при отпущенной педали сцепления. Сейчас я вам покажу это, и мы вместе посмотрим, что это такое. Я уже один из вариантов перепробовал устранение данной неисправности и расскажу вам в конце все-таки, какое решение было принято по дальнейшей исправлению этой проблемы. Итак, садимся за руль автомобиля. Садимся за руль автомобиля. Ну и, конечно же, заводим. Значит, всегда завожу автомобиль на выжатой педали сцепления, для того, чтобы уменьшить нагрузку на стартер. И вот, когда мы отпускаем педаль сцепления, появляется вот такой вот писк. Смотрите, только прикасаясь к педали, писк пропадает. Поначалу почитал много форумов, действительно много полезной информации есть, и кто-то грешит на шток, который толкает педаль, потому что в принципе можно нажать даже рукой, и писк пропадает. Но смазав шток, наконечник штока, который есть рекомендация, проблема не устранилась. Сейчас мы откроем капот, посмотрим, что там. Я думаю, вам будет лучше слышно и понятно. Ну что ж, друзья, надеюсь, вам слышно. Звук исходит в основном из зоны коробки. Такой, как поскрипывание, свист, сверчок. Доходило до смешного, что когда едешь по частному сектору, даже сверчки начинают сверчать в ответ на этот писк. Исходит он в основном из зоны коробки передач. На одном из автосервисов напугали, что это подшипник. Но я все-таки думаю что, скорее всего, это выжимной подшипник. А на сервисе сказали, что это подшипник коробки передач первичного вала. Стоит он очень недешево, да и плюс ремонт коробки это само дорогое удовольствие, поэтому будем исправлять проблему первым способом. Это замена полностью комплекта сцепления. Замена полностью комплекта сцепления, я думаю, что решит эту проблему. Пока начнем с этого. Если вы уже смотрите это видео, значит есть вторая его часть, где мы будем менять сцепление, снимать коробку передач, и вы подробно увидите, как это делать. И сложно ли это делать самостоятельно, лучше обратиться на сервис. И вообще по подбору сервиса, по работе, кому стоит доверять, кому не стоит доверять, об этом всем мы поговорим в следующих видео, поэтому будем решать эту проблему, которая реально немножко раздражает. Особенно, когда едешь, вроде бы машина работает тихо и ровно, и тут такой вот этот писк, ну, не совсем приятно. Я один из тех людей, кто любит, чтобы все работало хорошо. В принципе, денег на автомобиль не жалеет. Поэтому, друзья, поехали. Спасибо вам за внимание. Смотрите другие видео по решению этой проблемы. Ну что, друзья, как видите, исправили эту проблему и исправили ее за счет того, что заменили сцепление в автомобиле. Полностью в комплекте заменили диск сцепления, выжимной подшипник. И что могу сказать сейчас по отзывам. Сейчас покажу, что там было внутри. Педаль стала очень мягкой, ее можно нажать без проблем рукой. Действительно мягкая стала педаль. Ну и, конечно же, пропали все лишние звуки, которые были в первом видео, которое вы слышали. Писки, визги. Сейчас двигатель работает достаточно ровно. Напомню, что он здесь трехцилиндровый, поэтому чуть-чуть подкручивается, это нормально. В дальнейшем планируем заменить еще подушки двигателя, потому что вибрация есть небольшая на кузове. Но никаких посторонних шумов сейчас при работе автомобиля нет, на холостом ходу. Все ровненько, все тихенько, все хорошо работает. Единственное, что появилась еще одна проблема после замены сцепления. Теперь не работает датчик скорости в автомобиле. Сразу скажу, где он расположен. Он расположен на задней части. Вот если просунуть туда руку, с верхней части корпуса коробки передач, вот там вот расположен датчик. Вчера, когда отсоединили разъем, увидели, что там все в зеленке, то есть попала влага, контакты окислились. Проверили контролькой контакт самого датчика. На контакте есть напряжение, плюс и минус, и сам информационный провод работает, а вот датчик просто умер. Поэтому сегодня займемся заменой датчика скорости, потому что без него никак. Двигатель работает не совсем правильно во время езды автомобиля, неправильный расчет
расхода топлива идет, да и вообще, в принципе, это очень сильно напрягает, когда ты не знаешь, какой расход топлива и какая скорость у твоего автомобиля. Поэтому есть вот такой вот негативный момент, который придется сегодня исправить. Меняем датчик скорости. Здесь его отсюда не видно. Постараюсь вот там вот под бачком, немножко дальше, есть этот датчик. Его можно нащупать, в принципе, рукой. Но, конечно же, необходимо снимать воздушный фильтр и производить уже замену этого датчика. Но для того, чтобы производить замену, конечно, его нужно приобрести. И сейчас вы увидите, в каком состоянии было сцепление. Сейчас я вам покажу старое сцепление, которое сняли с этого автомобиля. Ну что ж, друзья, посмотрим, какое сцепление у нас стояло на автомобиле. Это выжимная вилка. Вот он, подшипник, который уже в изношенном состоянии, все заклинившее, он вот еле поворачивается. Смотрите, в каком состоянии вилка, она вся ржавая. То есть вот контакт был с подшипником, здесь тоже вот скрипело, скорее всего. Все сухое, абсолютно отсутствует какая-либо намек вообще даже на смазку. Поэтому сцепление, кстати, стояло заводское Sachs. Вроде бы правильно, Sachs. На автомобиле с завода, напоминаю, пробег около 110 тысяч сейчас у автомобиля, поэтому заводское сцепление стояло там. Вот такой вот диск, довольно изношенный, уже практически дошло до заклепок, поэтому, соответственно, конечно, тоже нужно менять. И сразу хочу сказать о том, что необходимо менять сразу же в комплекте с вилкой, потому что такую вилку ставить обратно, но это дополнительная проблема, потом могут возникнуть, все это начнет скрипеть. Поэтому комплектом я приобретал подшипник, вилку, выжимной диск и, конечно же, корзину. На корзине сцепления мы тоже можем заметить выработку от подшипника. Огромные уже такие борозды, которые действительно уже подизносились, и буквально там пару тысяч, это было бы уже все плохо. Поэтому, друзья, если есть вот такой вот скрип сцепления у вас в автомобиле, можете смело менять сцепление целиком. Не меняйте подшипник, не меняйте отдельно корзину, меняйте все целиком, и тогда все у вас будет отлично. Спасибо вам большое за внимание и до следующих видеороликов.